Добрый день. Сегодня мы посмотрим, что уже спешит, гремит, стучится в вашу жизнь, на ваш порог. Ох ты, а стучится у нас трансформация. У кого-то здесь осознанность приходит в жизнь, прояснение многих ситуаций, исцеление, если вы болели, выздоровление, выход из какой-то тяжелой ситуации, возможно, даже выход из кармической ситуации. Время пришло. Да, тут трансформация в чистом виде. Причем я же говорила про родовые кармические моменты. А вот он и род вышел. Что-то вы в своей жизни усвоили, что-то вы поменяли. Сейчас все в вашей жизни будет улучшаться и идти в нужном русле. То есть вы вошли в поток.